Здравствуйте. Вас приветствует доцент кафедры классической выразительности актера Видная Елена Олеговна. Сегодня тема нашего занятия – подготовка телесного аппарата студентов с нарушением зрения к работе на классическом станке. Тема так сформулирована объемно. Мы сегодня будем заниматься именно только прям подготовкой, самыми начальными упражнениями, которыми мы пытаемся восстановить какие-то забытые наши взаимосвязи мышечные, телесные, подготовить. Классический станок – это такая дальняя цель, к которой мы должны прийти, но все-таки мы к ней должны добраться. Катя Казакова, студентка, с которой мы будем работать, имеет нарушение зрения тотальная, слепота с рождения. Здесь плюс большой Кати в том, что она прошла коррекционную школу и Настя. И в каких-то моментах она более адаптирована, нежели те дети, которые под большой такой опекой родителей. Итак, мы начнем. Самое главное вообще в работе с незрячими студентами – это не навредить им. И желательно знать заранее. Понятно, можно не разбираться в диагнозах, но знать, что явилось потерей зрения, есть ли какие-то противопоказания от врачей, чтобы там, подбирая подготовительные упражнения, избежать, если, например, там давление глазное, там сетчатка и так далее, и запрещены наклоны вперед, значит, мы их убираем, и мы подбираем тот набор упражнений, который будет исключать это. В нашем случае, кстати, можно делать все, что угодно. Правильно, Настя? С Настей. Что такое? Настя, правильно? Да. Все, что угодно. Вот мы и начинаем. Итак, мы начинаем работать с ног. Стопа – это наше все, это опора, это равновесие, это прыжок, а мы с Катей все-таки, с Настей хотим все-таки начать прыгать, да, в будущем когда-нибудь. Поэтому мы начинаем наш разогрев, наш тренинг с работы над стопой. Мы используем ролл вообще со студентами с нарушением зрения. Прекрасно работать с какими-то подручными средствами, так лучше они понимают то, что от них требуется, и легче их скорректировать на правильное выполнение упражнений. Итак, Настя, ролл мы начинаем с тобой прокатывание стопы. Точно так, по центру, от пяточки до носочка. Во время исполнения упражнений все внимание вовнутрь, как наша работает мышца. Мы никуда не торопимся, мы делаем мягко. Вот это, опять-таки, нам надо будет потом в классическом станке, чтобы коленка была напротив носка. Вот здесь мы можем с вами и корректировать, и находить. Все, что ты делаешь сейчас правильно. Только последишь, чтобы колено все-таки оказалось вот так, на уровне стопы. Понимаешь? Настя. Давай. Вот и следи. Сейчас стопа хорошо работает. Вот теперь коленочку еще. Да. Нет. Вот смотри, сам сюда. Чуть-чуть вот так. Вот. Оно у нас, да? Еще. Ага. Тоже не забываем ребро. Да? Внешнюю сторону стопы. И внутренний. Сильнее продавливай. Так. Хорошо, и опять коленочку. Так, сюда чуть-чуть. Следи, она у тебя завернута вовнутрь. Она надо чуть-чуть разворачивать. Так, сюда. Привыкать к этому положению. Так, давай другую ножку. Останься на носках, не делай чаще. Ролл перед тобой. Да, стой. Поставьте на середину. Опять колено. Да.
Если мы видим, что там что-то у нас уже получается, стопа, колено, да, можно потихонечку обратить внимание на то, как мы стоим. Пока мы не приучаемся становке корпуса, да, как в классическом танце, но мы обращаем внимание, что плечи ровные, спинка прямая. Привыкаем хотя бы стоять ровно сначала. Тоже внешне и внутреннюю сторону стопы. Не суетись. Спокойнее. Хорошо, чуть-чуть мы размяли на большом предмете. Стой, остановись на месте. Убираем. Теперь мы переходим на мяч теннисный. Да? И мы прокатываем мяч от пятки по трем направлениям. От пятки по центру стопы, от пятки до большого пальца, от пятки до мизинца. Да? Да, чуть подальше поставим. Вот. И не спеши, продавливай все внимание на работу стопы. Вот, работает стопа. Если стопа у тебя еще ничего, то коленочку давай вот сюда ходить. Да. Мне надо чуть-чуть разворачивать путь. Так, давай. Немножко у нас никуда не уезжает. Стой на Постарайся выполнить эти три направления. Да? Сейчас все он там хаотично идет, мячик по ноге, а нам все-таки надо по прямой от пятки до среднего пальца, грубо говоря, от пятки до большого, от пятки до мизинца. Лови, молодец. Так, давай сейчас остановимся. Поставим немножко на пятку. Да? Попытаемся обнять мячик зажатым пальчиками. И теперь растопырить пальчики. Нет, все пальчики растопырили. Вот, все. Еще раз. Обхвати мячик. Но пятку оставь на полу. Вот сюда. Вот. Его прям. При том, что ты стараешься большим пальцем достать прямо почти до пола. Туда. Пятку держи на полу. Да, теперь растопырь. Но только все пальцы мизинец тоже работают у тебя, да. Еще раз обхватила. Растопырила. Нет, не только большим пальцем, но и мизинчик тоже. Давай. Ага. Сейчас переведи на носочек. Вот наш полупальчик, да, будет в будущем, так называется, у нас полупальчики. Там стоят на этой подушечке, да. И теперь пяточкой поверти вправо-влево. Да. Не торопись, куда ты торопишься? Никуда не держи, надо наоборот. Спокойнее. Вот. Не заваливайся в мизинец, да? Еще. Стой хорошо, там подушечки большого пальца. Так, вот. Хорошо. Неплохо. Давай поменяем ножку. Проделаем все то же самое с другой ногой. Да? От пятки. Нет, стой, держи. От пятки. Давай подальше твою ногу. Втягиваешь ближе к ногу. Да, вот. Да, молодец. Здесь, да, надо много помогать руками, направлять, потому что Настя будет запоминать основно-мышечные ощущения, она не может это проконтролировать визуально. Поэтому отчасти, да, бок будет сидеть около ног до определенного периода и проделать много руками вместе. Стой! Ну-ка, оп, ровненько, да. Опять-таки, мы стоим, сейчас получается на одной ноге. Для Насти это уже потеря равновесия, поэтому мы используем опору в виде классического станка для того, чтобы сосредоточить свое внимание на том, что мы делаем, да, и спокойно
стоять. Это мы сейчас по центру с тобой. Да. К мизинчику. Сюда, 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 сюда. Пойдем, еще. И давай, стой, и попробуй тебя. Вовнутрь. Вот. Держи его. Не расслабляйся, потому что мои руки рядом. Не расслабляйся. Прокручивайся. Тоже не пережимай. У тебя получается, либо ты расслабляешься у меня совсем, да, теряешь мячик, либо ты начинаешь пережимать мышцы, от этого тоже мячик улетает. В этом плане тоже работать с разными материалами хорошо, потому что, чтобы предмет тебе подчинялся, надо в него вкладывать столько сил, сколько необходимо для выполнения упражнений, не больше, не меньше, что тоже формирует хороший рабочий тонус. Никогда пережатые мышцы или чересчур расслабленные, а когда они в хорошем рабочем тонусе. Да? Так, стопа. Поворачиваемся лицом к станочку. Да? Сейчас это нам понадобится для развития голеностопа, и в будущем классическом станке мы используем полупальцы. Между ног твоих сейчас мяч, да, зажми. Я его поместила тебе чуть выше щиколотки, да, зажми его хорошенько. Мы сейчас с тобой начнем, пока тоже без особо сильных правил, нам надо, чтобы пока ноги начали работать. Не нагружаем сразу всеми каналами, какими надо, а постепенно коленочку чуть разверни. Не своди коленки вместе, давай. Для тебя правильно нельзя коленки соединять. У тебя есть привычка держать колени вместе, да? Вот это у нас категорически запрещено. Хорошо? Стараемся, чтобы колени были параллельно стоять. Вытяни ножки. Мы это с тобой делали уже. Зажми мячик. И медленно начинаем. Это поднимаемся на полупальцы. Да, задача встать на полупальцы и опуститься мягко, не потеряв мяч. Молодец. Да. А потом потихонечку мы можем говорить. Так, а теперь хвостик поджали. Да, ниже живота втянуть в себя и наверх, а плечики опустить вниз. Здесь в лопаточках у нас две гирки, которые тянут вниз. Ну-ка, еще. Ниже живота, давай потяни, да? Плечик. Ага, да. Ну давай еще сделай мне 5 подъемов, да? И что нам надо с тобой здесь запомнить? Как напрягаются мышцы, да? Когда у тебя есть задача держать мяч. Да? И как мы встаем на полупальцы? Что у нас? Мы приходим вот сюда, да? Мы мизинец у нас на полу, да, он лежит, но мы на него не переносим вес. Потому что если мы встанем на него, мы потеряем мяч. Да. Ну, еще 2 раза. Вот, молодец. Не пренебрегайте, не надо, сейчас слишком много делаешь. Ага, все. Остановился. Мячик я забираю. Да. Идем дальше. Стопы и голеностоп. Дальше у нас идут икры. Переходим, давай с тобой на мат. Шагаем вперед. Садимся на попу. Рот перед тобой. Укладываем с тобой ножки на рот. Да, посмотри, как тебе удобно. Вот здесь есть варианты, да, покажу. Первый вариант, с которого мы начинаем, да, подготавливать. Когда мы 2 ножки лежат у нас на роли, и мы прокатываем, да, таким с нажимом. Не забываем дышать. Да, еще. Ну вот Катя уже немножко скучновато. Стало не мышцы. Катя опять Настя. Скучновато стало, да? И мы уже используем такой вариант, когда мы кладем ножку на ножку, идет более глубокая проработка наших икроножных мышц, мы снимаем лишнее напряжение.
движения, а у нас, например, природа есть у них довольно-таки очень эластичные, мягкие мышцы, и нам не хватает силы. Прежде чем ставить тоже к станочку, мы их немножечко таким же образом, да, разомнем, подкачаем, и они у нас будут в таком хорошем рабочем тонусе, и не будет такого, что я попрошу вот здесь подобрать мышцы, она начнет их пережимать, нам вот этого не надо. Тоже, Настя, давай, у нас будет часто много на станке работать потом в будущем, да, стопа, вот мы натянули, а теперь на себя, вот, прорабатываем, еще добавляем, вот, молодец, молодец. Ага, еще давай туда, обратно 2 раза и поменяем ногу. Стараемся давать нагрузку, сколько дали на правую ножку, сколько на левую, да? Еще, стой. И еще раз. И добавляй стопу. И раз. Ага. Здесь можете смотреть, как она еще натягивается, такое отслеживать. Зная, как работает, вот как должна работать стопа на станке, мы можем корректировать, чтобы большой пальчик мы всегда шел к мизинчику. Да. Еще. И прям даже 2 раза еще. Вот как раз приблизительно 2 раза. Ну тогда уже натягиваем хорошо стопу. Еще сюда. И раз. Да. Ага. Прокатываем рост всегда по мягким тканям, не затрагиваем суставы. Все, остановились. Переходим на следующий, да, вариант нашей работы. Цикли бок, да, боковые мышцы. Сейчас, подожди, стой. Перекидывай ножку, да, на бок вставай, да, опирайся на руки, да. Опора у нас руки, ноги, да. Поднимаем чуть хвост и прокатываем вперед. Да. Нет, тоже от сюда, вот, да. От щиколотки, вот, давай, до колена. Раз, Настя, руки не пережимай. Да, спокойно. Ага. Еще. Ага. Остановились. Давай перевернемся к ногу, перекинем обратно и в внутреннюю сторону сразу. Положи коленочку. Сюда, стоп. Слушаем, да? Внутреннюю сторону. Да, и сгибаем. Да, ставите повыше. Да. Можно помогать тоже. Нажим. Стой. И укатывается у нас, да? Раз. Так. Еще. Отлично. Останавливаемся и другую ножку то же самое. Да. С какой начнешь? С внутренней или с внешней? Так, с внутренней. Дальше с тобой, да. Стоит повыше это сделать. Сейчас будешь сгибаться. Да. Стой, не торопись. Вот. Хорошо. Ну и давай внешнюю сторону, да? Эту ножку перекидываем через рабочую. На бочок, опора, руки, ноги, нога, да? И дальше. Раскальзываем. Стой, повыше немножко. И сюда. О, молодец.
И посмотрим. Последний раз. Раз. И сюда. И второй. Все. Останавливаемся. Теперь давай на коленочки. Не очень нашли. Прям напротив меня. Вот так. Хорошо. Садись, да? Не очень нашли. Даже немножко болезненно, но в принципе, когда уже мышцы привыкают и снимается лишнее напряжение, это упражнение безболезненно. Опираемся на руки, поднимаем коленки. Да. Опять, Настя, давай сядем мы с тобой на носочки. Они на твои любимые. Да. Вот так. Да, когда начнем упираться. Да? Садись. Вот. Все. Ладно. И аккуратно. Раз. Как ощущение? Уже нормально? Или еще так? Ну так. Ну, так и говори, мне еще так. Еще так. Да. Прям еще раз и один раз сделаем последний раз и все. Ага. Остановились. Встаем на коленочки. Поднимаем. Ну, носочки положены. Угу. Прокатываем икры. Угу. И последний раз. Остановим. Все, у нас с тобой икры сейчас проработаны очень хорошо. Садись опять на попу. Чуть-чуть назад сдвинься. Еще. Вытягиваем ножки. Теперь мы с тобой прокатываем заднюю поверхность бедра. Помнишь? От колена до брусов. Да? Приподнимайся. Едем под сугубы. Да? И поехали. Вперед. Не торопимся, да, спокойно. Вот, это мы там ритм более удачный для нас. Давай тоже добавим еще носочки, коленки не сгибаем, да, вот, и сюда. Еще раз. И обратно. И вперед. И ну, еще повыше сюда покатись. Мекаться. Захвати. Ага. И еще раз вперед. На себе. Ага. Так, да. Отлично. Остановились. Да? Переворачиваемся на живот. И работаем над передней поверхностью бедра. Да? Чуть-чуть назад сдвинься. Еще. Все, молодец. Ложись. Ложись на живот. Да. Хорошо. Поднимаем, давай вот. Так, до колен. Давай чуть ручки вперед. С тобой мы идем побольше. И сюда. Хорошо. Молодец. Еще. Раз. И сейчас последний заход будет. Вперед. И обратно. Так, передняя и задняя поверхность бедра прокатана у нас с тобой. Теперь, внешний внутренний бедра, да? Давай сейчас сначала развернемся этим боком. Хорошо, да? Ложись. Ручки у нас наши положения. Может быть, это да, правильно почему. Настя уже частично знает, что мы делаем, да? Все это было показано с руками, и это снимала из окопа. Да? Да. Так, поднимаем бедро. Так, вот, поехали. Ну-ка, наверное, туда побольше. Вот, где твоя стопа и
Пятерочку чуть-чуть назад. Ага. Есть, молодец. Так, раз, два, еще 3, 4. Давай остановимся на другую сторону. Подумай. Угу. Да. А ножку вытянуть. Нет, так ножку поставь, правильно, молодец. Поднимаем эту чушку нашу с тобой. Угу. И вот сюда. Так, о, молодец. Нет, держи, да. Ага. И останавливаемся. Ложимся на живот и внутреннюю сторону. Сейчас у меня, давай. Ложимся на бедро. На живот. Да, правильно, немножко прокатываем, она у нас согнута. Поднимаем коленочку. Никуда не торопимся, аккуратно. Прокатываем. Стой, 5 шагов. И раз. Дышим в это время. Ага. Раз. Два. Ага. Все. Остановились. Сделали дорожку. Настолько не торопись, пожалуйста. Вот. Раз. И последний раз. Все, аккуратно коснулись. Мы проработали ноги. Мы с тобой ложимся сейчас на спину. Да? И ровно сверху поясничку. Хорошо. Вытянем ножки. Да. Опираемся на локти. Аккуратно приподнимаем. И здесь у нас небольшое движение. Вот тазовой кости, прям дальний прыжок. Совсем чуть-чуть. Давай тоже коленочки сведем, чтобы мы не прижимали вместе. Да. Не соединяемся. Раз. Последний раз сейчас закатишься, хорошо? И 2. И перенесем с тобой лопаточки от лопаточки до плечика. Так. Ручки мы попробуем уже с вытянутым, да, положением? Вот. Нет, все. Да, аккуратненько. Раз. Да. Вот. Нет, колени. Да. Вот. И не торопись, пожалуйста, давай еще. Вдох. И остановились. И бок, бочок. Нож, да? Опять наше положение на бок. Рука, нога. Ножку вытяни руками. Да? И очень аккуратненько, совсем чуть-чуть. Раз, два. Так. Как раз можно теперь ручку поставить чуть вперед. Просто так будет удобнее. Да. Хорошо. Стой. И остановимся. Переворачиваемся на другой бочок. И то же самое. Да. Откладываем тебе его. Ножку вытягиваем. Аккуратно. Да, на котором мы опираемся. Ручка сюда. Потихонечку. И раз. Молодец. Оп. Так. Стой. Еще. Да. Раз.
сейчас давай мы с тобой возьмем мячик. Аккуратненько встаем. Подойдем с тобой к стене. Станем вдоль стены. Да, прижмем пока голову, плечи, лопатки. Попой поясница тоже настремится туда, к стеночке и ножки. Но мы с этого раза будем. Запомним, что такое прямая спина. Да? Так. А теперь можешь чуть-чуть сбросить, я тебе положу мячик, да, где вот лопатка. И мы катаем его, да. Ты можешь принимать любое положение тела. Правда, самое главное, чтобы мяч закатывал, да, в самые неудобные места. Катаем по мягким тканям, стараемся не задевать позвоночник. Да, вот. Сначала одну сторону прокатаем, потом другую. Там может направо, прямо можно. Вот сюда надо закатывать, да. Находи. Когда училась в коррекционной школе, вы там что-нибудь рисуете? Что-нибудь закрашивали? Да. С пространством как работать? Вот представь, что мячик надо пройти по каждой клеточке твоего тела, да, вот, везде он должен бывать, да? Плечики не напрягай. Давай перейдем на другую сторону. Молодец. Еще. Ага. Футболка, вижу. Стой, дай не пойму себе его. Ну как бы куда бы не закатывал, старайся не зажимать плечи. Вниз его конъюнктуру. Сейчас по верхней части вот здесь работаешь туда. Вниз. А я где опущу? Вот сюда, конечно. Вот тут. Да, поясница делалась. Так, и давай наш ягодицы прокатываем. Да? Такими упражнениями мы нарабатываем, приводим мышцы в порядок. Если есть зажим, мы его снимаем. Если мышцы слабые, мы их укрепляем и приводим в рабочее положение. Без этого мы не встанем к станку и не будем себя насиловать. Станочек у нас обязательно, потому что на нем хорошо прорабатывается огромное количество всевозможных мышц ног, и мы делаем на нем массаж. Да, мы не будем делать сложных движений, и мы не будем осваивать весь станок, а какие-то вот элементы, чтобы была натянутая стопа, чтобы был большой бросок, чтобы на элементарном движении научиться точно выводить ножку в сторону, вперед относительно станка. Всегда для работы с невидящим мы придумываем какие-то ориентиры в пространстве. Станок в этом плане очень хорошо работает. Когда Настя в будущем станет к станочку, она будет проверять свои бедра относительно станочка, и она будет относительно станочка вытягивать ножку в сторону или вперед. Так тоже работать с пространством для невидящих прям прорабатывается очень хорошо. Настя, хорошо тебе? Ага. Да? Тепленько? Да. Горячо. Давай вернемся с тобой на мат наш. Руки, вытянущие руки. Если вроде все тепленько, тогда ладошки прокатаем с тобой. Ну, давай сядем. На. Да. Ножки. Да, молодец. Да. И вот так прокатаем. Раз. Сначала ладошки прокатаем. Здесь тоже есть мышцы. Они должны тоже работать. Мы надо делать красивые
Да. Мгм. Давай тихонечко переходим уже, да, вот до плеча. Мгм. И тоже выкручиваем ручки, да, вовнутрь и в внешнюю сторону. Берите на ладошки. Вот так, лягушка. Так, убираем ролл. Мы переходим на фитбол, на мяч. Сейчас мы для начала на нем повисим, расслабимся, успокоимся, почувствуем мяч, да, коленки подними, и вот расслабь шею, чтобы у нас не было никаких зажимов. И можем качаться вперед-назад. Давай. Молодец. Вперед-назад и чуть-чуть можешь так попробовать. Не опирайся на ручки. Для осанки нам нужно вот еще хорошие мышцы спины нужны и пресс. Мы сейчас будем работать на прессе, чтобы потом нам стоять ровно и чувствовать, какие мышцы надо втягивать, поджимать. То есть это все, что мы делаем, мы изучаем, где что у нас есть, как это может работать. Да? Ага. Тихонечко, Настя, сходи на попу вниз. По мячу развернись так, чтобы спина оказалась на мяче. Если пока еще нравится мяча, так мы еще вставляем, чтобы прям вот по мячу. Толкайся ногами, закатывайся на мяч. Еще немножко, пока покатайся, можешь ручки закинуть наверх. Вот. Угу. Протяни себя. Так. На станке нам надо будет потом подтягивать свой хвост, чтобы он не был пережат. Это следующее упражнение, которое мне очень нравится. Оно помогает найти тот тонус, который нам нужен. Так, закатываемся спиной на мяч. Закатываемся. Раз. Таз оставляем поднятым на 90 градусов. Да? Поставь стопы ровно. Не разворачивай, пока не надо мне этого. Да, коленки смотрят точно вперед, подними. Я считаю, давай до 30 пока. Держи. 1, 2. Вот здесь внутрь подкручивай, а живот туда. Да. Ну-ка, не поднимай, дышать надо. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, держи, 7. Не, проверяем. 8, 9, 10, 11, 12. Не заваливай колено внутрь. 13, 14, 15, 16, 17, 18, да, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, держи, 26, 27, 28, 29, 30. Мягко сходим, мягко. Да? Не бросаемся. Сходи. О, молодец. Давай теперь перевернемся на спину, ляг на спину. Ну что дальше? Не ходила, положи себе перед мячик. Поднимаем ножки опять-таки. Прорабатываем наши ягодицы. И... Да, стоп, подожди. Успокойся. Носочки на спину с тобой. Руки на полу. Поднимаем таз наверх. Держим так же, да, 30 счет. Договорились? Будешь прижимать мышцы, медленно укатываться.
Не поднимешься, да? Ну, поехали. Раз, два, три. Оп, поднялась. Так, опять. Опчик туда. Оп, все, да. Вот, они мышцы сами уже будут поджиматься, так как нам надо. Мы это ощущение должны запомнить и потом перенести на станок. Вот уже 5 счетов. Я пока проговорила 6, 7, 8. Дышать не забываем. 9. Чуть-чуть лопатки оторвем. 10, да, 11, 12, 13, 14 держим, 15, 16, дыши, 17, 18, 19, 20. А в будущем мы поднимем ручки еще 21. Попробуем сделать позиции. В руках в этом положении 22. Но это пока еще впереди далеко, да? 23, 24. Хотя я вижу 25. И 26. Еще сюда. 27, 28. Колено потяни. 29, 30. И мягко сходим. Мягко. Молодец. Поставь стопы на мяч и можешь снять напряжение небольшое тем, что... Да, только не соединяем коленки, да? Но и не разводимся. Они вот так должны быть по ощущению, да? Вот эту ладошку тебе ставлю приблизительно, да? И вперед к себе вот так сниму. Покатай мяч. Раз, два, 3, 4. Может, чуть-чуть по кругу дать. Вот, да. В одну сторону и в другую. Укатывается. Подтягивай к себе, если укатывать, прям подтягивай, чувствуй лапками. Можешь своими ногами контролировать, он должен подчиняться тебе. Стоп. Ушли в сторону. Так. Все, убирай ножки, давай. Отдыхай. Садись на коленочки. Чуть-чуть назад сдвинься. Опять сейчас свое любимое положение. Вставай на стопы, вставай на внешнюю сторону. Давай, закатываемся сейчас, да, животом, да, ложимся на мяч. Ножки вытягиваем, на пальцы ставим и прямо заземлись хорошенько, ногами найдя пол, да. Вот у нас пупок, да, это центр мышц, найди его. И мы сейчас так попробуем, как раз мышцы поясницы проработаются, ручки в сторону, и мы будем поднимать с тобой корпус, да. Еще давай. Вот. Ну-ка, дотягивай руки. Голову сильно не запрокидывай, голова у нас в есть продолжение позвоночника. Ну, держи. Видишь, идешь на один бок. Поставь ноги. Вот. Давай так. Смотри. Я иду к тебе. Видишь ноги? Сейчас уходят туда, в сторону. Продолжение спины, должны быть ноги. Вот эту ножку чуть-чуть в центр. Да. А это из центра. Да. Вот, все. Да. Вот. Стой, мы перекашиваемся немножко. Не запрокидывай голову. Голова, продолжаем позвоночника. Здесь сложно найти баланс. И для видящего человека сложно, а для незрячего еще сложнее. Потом надо будет прийти потом в будущее в этом положении. Или чуть вперед, да? Туда. Вот. Да. Держи сама. Стой. Встала? Отдыхай. Все, Саша. Округляй спину еще раз, покатайся. Покати. Сильнее. И сейчас
Сейчас тихонечко сходи с мяча, и мы на него сядем. Да? Садись на мяч. Я сейчас разверну в ту сторону, куда мне надо. Садимся. Давай смотри, от бедер. Вот тут ноги, коленки не соединяются. Стоим. Хорошо на полной стопе. Вот. Чекай сюда спину. Вот сделать так, чтобы теперь мяч под тобой никуда не уходил. Ни вправо, ни влево. И при этом дышать не забывай. Мы дышим, мы живые. Дышим. Держим прямую спину, прямую все линии держим, да? И при этом не забываем дышать. Когда много обратит внимание, студенты начинают забываться. Потому что надо дышать, чтобы дальше жить, да? Да. Настя, правую руку, давай. Мы с тобой укладываем на левое бедро. Левая рука поднимается вверх, прямая спина, да? Плечик сразу учимся опускать вниз. Да? Рука напротив уха, да? Вот так мы и контролируем, да? Вот смотри, твоя задача. Корпус вместе с рукой наклоняется в правую сторону. Ты наклоняешься, вытягиваешь вот так, вот отсюда, да? Максимально не вниз стремимся, вот так смотрим, наклон, да? Вот смотри, это ты. Вот здесь мяч твой, да? Мы стремимся наклониться не вниз, вот туда, а мы вот так, вот туда, бесконечность. Вот туда. Поняла? Понимаешь? Точно? Да? Мы наклоняемся. Твоя задача наклониться как можно сильнее. Но мяч под тобой не должен никуда уходить. Ни на малейшее движение. Угу. Давай. Плечо. Угу. Иди. Потом тянемся вот отсюда, по позвоночнику. И макушку сюда вот подтягивает. Давай. Еще. Еще больше. Вот туда. Боишься потерять мяч? Ну вот, а сейчас лучше. Ага. И возвращаемся через вытяжение. Но если рука возвращается, то голова и корпус все возвращается. Не поворачивай голову. Твоего поворота головы движение не станет легче выполнять, да? Поменяем тогда ручку и то же самое с руки. Поднимаем. В принципе, вот так мы потихонечку готовимся. Портебрем, например, в сторону. Да? Стой. Пока тоже мы не трогаем никакие постановки. В будущем, через какое-то время я начну обращать на это внимание. Буду объяснять, но потихонечку добавляя постепенно какие-то нюансы, чтобы потом мне все это не обрушилось мне на станке. Да? Стой, коленки. Поехали. Еще. Иди. Отлично. О, да, молодец. Еще. Ага. Да. Возвращайся. И давай еще раз с правой руки слева. Ну, то есть у нас сейчас получается правая на бедре, левая выходит, да? Плечо. Поехали. Нет. Сейчас у тебя рука задавливает голову. Вот сюда. Да. Нет, не поднимай плечо, нельзя его поднимать. Возвращаемся. Держи, отпускай. Не поворачивай голову. Держи вот здесь. Меняем
да. И точно стоп. Рука, ухо. Вот так. Так определяем с тобой. Угу. Но ты сейчас все равно, ты больше сейчас скрываешь здесь, не надо вот сюда вытягивай его. Вот. Настя, ты предполагаешь, в какой части зала мы с тобой находимся? В середине. Ну, например, ты же тоже ориентируешься. Ты можешь сказать, где у вас окна, а где стены, как ты думаешь? Что где-то окно? Хотя нет. Вот прям ровно туда. Вот окно, да, стена, да. Ну, да. Угу. Так, мы с тобой, в принципе, мы практически пока на том этапе, на котором мы находимся, мы практически с тобой все на себя сделали. Давай я разрешаю в конце занятия немножко раскрыться, снять напряжение. Так. Ну, смелее. Смелее. Вот. Это капля радости должна быть. Вот. Запоминай и начни туда вот. Ты подлетаешь, да? Потом, когда мы с тобой начнем прыгать, нам вот это надо будет ощущение восстановить, да? Уменьшай сейчас тебя спокойно, а потом снова будет немножко страшновато. Да, вот. Хорошо, все. Оп, молодец, сейчас стало, да, хорошо. На этом мы пока наши тренировочные упражнения заканчиваем. И все, что мы там, все упражнения, которые мы будем добавлять, я все равно держу в перспективе, что мы потихонечку будем приближаться к станочку. Мне надо подготовить, привести ее мышцы в рабочее состояние, чтобы был хороший рабочий тонус, чтобы она могла ими управлять. Мне нужно ее крепить корсет мышечный, чтобы она могла держать потом осанку, да, без лишних зажимов. То есть мне надо сделать так, чтобы правила, да, которые диктуют классические танцы по правилам осанки, да, чтобы для нее не были стрессом, и она к ним была готова. И на классическом станке мы будем изучать какие-то прям совсем элементарные вещи, а позже мы перейдем быстро к бытовой танец. На сегодня пока все.